небольшое включение. После замены задних стоек появился звук опять сзади справа. То есть как и был раньше, только раньше он был более ярко выражен. Сейчас может чуть-чуть поменьше, но все равно. Не знаю, смогу ли я его записать. Попробую помолчать. На камеру не слышно. Я как-то уже пробовал записать, прослушал потом эту запись и как-то не очевидно. Но на слух прям вот вживую очень слышно, именно справа. Так клокотание характерное, не очень приятно. Даже сквозь музыку немножко слышится. И уже начинаешь думать, что ничего с этим поделать нельзя. Может быть, она неровная, эта машина, и у нее там мысли всякие идут в голову на самом деле. И, честно говоря, уже терпение потихоньку лопается. Там сзади все, что можно, уже поменено. То есть сайлентблоки поменены. Ну и сами стойки со всеми этими колбасками, резиночками. Вот. Все равно какой-то эффект должны это не дало. Попробую показать. Поближе поднесу. Посмотрим, как это у меня получилось заснять. Не факт, что было слышно именно на камеру. Но вот это клокотание, оно неприятно.